И всем здорово, пацаны. Сейчас, секунду. Всем доброе утро. Короче, вернул аккаунт. Наконец-то. Да. И, в общем-то, у меня в аккаунте появилось очень много всего. То есть я донатил много. Ну, что-то вот в последнее время стал прям слишком сильно много донатить. И у меня наконец-то 1502 левел. Вот, ребят. Вот. И сегодня я сделал вам обзор моего аккаунта. Ну что ж, погнали. Какая-то девочка. Так, ну, в общем-то, вот. Поставил. Ай! А мне да, Сумка. Мешают. Надо сейчас выключить. Всех выключаем. Абсолютно всех. Так. Извиняюсь за скинтелки, я потом поменяю. Такой вот костюм. Аккаунт был у моей сестры, поэтому, пацаны, не надо мне тут задавать вопросов. Таких вот. Я не гей. Так, вот это. Вот это. Вот. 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 Еще вот это. Да. Кстати, пацаны, подписывайтесь, пожалуйста, на аккаунт моей сестры. Я уже заговорился с моим аккаунтом. В общем-то, вот. Ну, довольно-таки видео нормальное. Ну, такие, немного кринжа есть, но ладно, пофиг. Если не жалко, подписывайтесь на аккаунт моей сестры. Малинка с заглавными буквами английскими. Далее, такая лошадь. Сейчас я буду показывать только редкие. Такое вот. Вот это есть. Квадратный диджей. Такая. Маршмеллоу. Вот такая. Ой, я помню, вот это у меня выпало из кейсов. Вот это есть. Вот это. Далее, это. Вот это. Вот это. Возможно, потом будет одеть. Костюм марсианина. Зеленый, потом красный. Далее, очки. Вот такие есть. Такие. Далее, вот такие вот есть. А вот эти я засчитал, да? Потом такие. Ну, все вроде. Да, все. Маски. Вот это вот есть. Вот это вот есть. Вот это есть. Ну вроде все, да. Так, ладно. Переходим к костюмам. Угу. Бомбер зеленый. Ну, он сейчас практически у всех есть, но я его достал, ребят, из очень старой версии ГКО. И это было когда 4 года назад я вот этот бомбер выбил в игровом автомате. По-моему, в последнем я его, кстати, выбил. Вроде как, да. У меня есть также старый аккаунт, но его забанили. И вот старый аккаунт, у меня еще был там 90 какой-то уровень. Вот. И, кстати, если вы пролистаете моего аккаунта в самый низ, я начинал аккаунт этот с 700-го левела, уже 1500. Вот это я так долго аккаунт снимаю. Свой. Хотя видосов было, мало. Что вот. Поэтому... Все, ребята, идеально. Попугай не орет, ничего не делает. Телевизор выключен. Вообще кайф. Ничего не мешает. Такая всякая дичь. Такая какая. Такая дичь есть.
Что у меня еще есть? Пальто. Такая штука. Такая вот штука есть. Такая. Такая. Вот эта кофта вот еще есть. Ежар, он уже вышел из игры. Далее. У меня. Такое. Такая тут есть. Такая. Ой, ребят, извиняюсь, я случайно. Костюма черного у меня нет. Вот такое. Ну вот. Короче, вот. Что у меня? Вот. Кстати, прикольно. Ну, не. Слишком как-то такое. Знаете. Ну, такое. И далее это, вот это. Вот еще есть. Вот. Кстати, прикольно. Слушайте. Ну, прически такие. Далее оружие. Вот это. Ну, оружие у меня почти все есть. Кроме там 2 или... Ну да, кроме 2 оружия. Ну, не 2, конечно. Так, машин у меня очень много. Ой. Такая даже полицейская какая-то есть. Бентли вот. Далее. Вертолетный. Так, вот этот и вот этот. Все. Еще я хотел купить, кстати, вот этот вот, но что-то не то. Что-то не захотел. Вот этот. Мотоцикл у меня только первый. Лодка вот такая. О! Кстати, мне сестра на этом аккаунте лодку купила. Офигеть. Такие квартиры. Такие движения всякие есть. Такое. Ну, такое. Фигня какая-то. По мне, как по мне, это фигня. Вот такое есть. Что это? Селфи. Здесь на корточке. Медитация. Отжимание на пальце. Растяжка. Курение. Курение это вредно. Угу. Вот это. Тверк 2. Бегущий человек. Тыква. Ой. Тверк 1. Тот самый парень. Так, на английский я плохо знаю, поэтому на английский не учу. Хоть я и в 3 классе, но английский у меня плохо очень. На английском, знаете, типа отдыхаю. Типа английский это отдых у меня. Сальто назад. Но, в общем-то, вот, все. Так. Давайте еще кейсы. Так, тут я открыл кейсы 8 раз. Тут 67 раз. Кстати. Все. Я сейчас буду донатить сегодня. Вот открою несколько кейсов. Я вам сниму обзор. Потом. Тут 90 раз открыл. Кстати, сегодня всрал 1 лям. И мне выпала анимация на корточке. Тут 0. Тут тоже 0. Ну что, всем пока.